Ребят, всем доброе утро, рад вас приветствовать у себя на канале. Вы попали на канал Серега Дальнобой для тех, кто в первый раз. Сейчас я продолжаю свой рейс. Сегодня мне предстоит загрузка в Германии. Едем мы на Россию, будем грузиться шоколадом. Прибытие у меня по заданию в 9:00. Сейчас у нас 6:40. Сейчас я попью кофе, вот все заварил. Открою смену и буду потихоньку выезжать. Ну, приеду лучше немножко раньше, там опаздывать нельзя. Так, ну что, ребят, подъезжаем уже к загрузке. У нас к 9 загрузка, но мы приехали в 8:10, ну 8:15 пусть будет. Короче, не знаю, сейчас посмотрим, что скажет. Надеюсь, что запустят на территорию. Я тут, по-моему, если не ошибаюсь, был, и тут они как бы заранее вот не пускают. Вроде как здесь я был, уже не помню. Вот. Ну, посмотрим. В общем, сейчас я включу, потом расскажу все. То, в общем, ничего удивительного. Приехал я во сколько? В 15 минут, короче, грубо говоря. Мне сказали, но через час, короче. Стою сейчас, чтобы понимали, вот здесь стою, нельзя стоять вообще. Ну, негде стать больше, негде, вообще негде. Вот стою, не глушу машину на аварийке, постою еще минут 20, наверное, да поеду. Короче, запустили наконец-то на территорию. Иду регистрироваться. Здесь регистрация, вот, чек-ин. Иду туда. Так, ну что, стал под рампу. Пока что не грузит, ожидаю. Вот полотенце мое, которым я вытирал рэф. Короче, не высох рэф. Пришлось полотенцем немножко сушить. Но надеюсь, что все норм будет. Вот завод Феррера, короче, такой вот. Короче, посмотрел я по навигатору. До Польши мне 500 километров. Не знаю. Это надо дубасить хорошенько. А у меня еще таможня. Я не знаю, где таможня. В прошлый раз меня, когда я здесь был, таможили на месте, а сейчас не знаю. Но в прошлый раз меня, когда загрузили, я отстоял сутки, а потом только затаможили, поэтому не угадаем. Ну, посмотрим, как будет этот раз, потому что, ну, что загадывать. Если все норм, у меня сейчас на данный момент общее времени 11 часов. Ну, и, допустим, мне надо на 500 километров, если на 7 берем. Ну, 7 часов, короче. Вот. Сейчас у меня 11. То есть, вот если я справлюсь за, грубо говоря, 4 часа, тогда я успею на Польшу выскочить. Нет-то нет. Ну, хотелось бы, конечно, на Польшу заскочить, потому что на Польшу все-таки уже поприятнее стоять. И там до Белостока потом доехать проще. И, во-вторых, у меня интернет будет в Польше. Смогу загрузить видео. Ну, и там, в принципе, можно и перекусить. Здесь все-таки в Германии, ну, придорожных этих кафешках очень. Видите, зеленый свет горит, ни хрена меня не грузит пока. Ну, будем, в общем, ждать. Наконец-таки загрузили, он горит зеленый свет, я уже отъехал, повесили пломбу. Но вторая неудача, это вот подцепили такую цепочку, короче, сейчас у них развозят персонал, короче, надо ожидать, пока ее не снимут. Да, сегодня я в Польшу уже не заезжаю, время у нас где-то 2 часа он ровно. Я уже не успеваю выехать на Польшу, но главное отсюда вообще выехать. Так, ребят, забрал я документы, в общем, все, затаможили, выезжаю. Время у меня осталось немного, 6 часов проехать, не знаю, до куда успею. Сейчас главное выехать на автобан, там уже порезвее будет. Так, ну что, ребят, как обычно, не везет мне на паркинге, но, слава богу, здесь хоть успел встать. Заехал, буквально 5 минут вообще времени оставалось. Заехал на тот паркинг, который я еду в Германию, становлюсь обычно на съезде. Вы его часто уже видите, вот этот магазинчик из-за угла, который показывается. Но, слава богу, успел, главное. Сейчас пойду, куплю что-нибудь покушать. Потому что еды вообще нету. Может, пиво возьму, баночку. Да, буду отдыхать, не знаю сколько. 9-11, завтра посмотрю по самочувствию. Может, и девятку поставлю, еще не решил. Вообще такие дела. Продолжаем, друзья, движение. Проснулся, погодка, видите, так себе.
Но будем ехать понемножку. Вроде бы как, чисто теоретически я должен успеть до Happy Duty, там где должен документы делать. Если все окей, я там, ну, удастся стать, то что там вечно забито, ну, как вы можете знать из предыдущих серий, я показывал, всегда забито. Но если удастся где-то стать, то там отмотаю 9 и поеду на границу. Поэтому такие дела. Ну, главное, чтобы сильно погода не ухудшалась. Пока что вот 82 на круизе еду. Показывает ехать по навигатору, если все нормально. Но я с 10 часом буду сегодня ехать, чтобы доехать. 9:40. Вот, посмотрим, как будет идти. Потому что дорога непредсказуемое дело. Нужно в пробку встрять, еще что-нибудь. Короче, дай бог доедем. Проезжаем вот такую вот красоту. Решил вам подснять. Уже посветало. Проехал я 2 часа. Mariusz Dąbrowski, oto kolejny drogowy raport radiowej jedynki. Autostrada A1 między Piotrkowem Trybunalskim a Częstochową. Радио включилось что-то само по себе. Вот. Проехал я 2 часа. Еще ехать с 10 часом 8. По навигатору пишет до Happy Duty 7:49. По идее должен успеть. Пока что пробок нету, вроде бы нормально, только что единственное дождик. Пока держимся крейсерской скорости нашей 82. Пока все окей. Заехал я уже в Варшаву, успел по времени. Сейчас 2 часа, запрет в 4 начинается. Попал вот в пробку. Конечно, пробка мне не на руку, потому что мне надо ехать и ехать. Но будем смотреть по обстоятельствам, как пройдем. Пока что вот едем 20 км в час, периодически становимся. Так, друзья, ну что, прибыли мы на Белосток. Вот так вот я стал. Короче, не знаю, наверное, 9 домотаю там. Потому что машина, как обычно, бля, просто жопой. Погодка у нас испортилась, видите, снег. Ближе к Беларуси уже. Пойду сейчас, короче, оформляться. План такой, что я сейчас пока буду мотать 9, мне сделают доки. Потом позвонят, проснусь, заберу. Опять лягу спать, домотаю 9 и поеду на границу, короче. Такие вот пироги. Ну что, друзья, отстояли мы 9 часов, паузу. Сейчас по местному времени 3:15. Вот я еду уже по Белостоку, еду в сторону Бобровников, границы. Вчера было написано ожидание 3 часа. Посмотрим, что будет сегодня. Ребят, в общем, приехал на границу. Есть колейка небольшая. До границы у нас 1,1 километр. Время общего 13:39. Ну, блин, попадаю на пересменки. Это, конечно, не радует. Ну, посмотрим. Даст Бог, прорвемся. Виднеется уже граница. Блин, времени, конечно, в обрез, но я надеюсь, что мне хватит пройти границу и доехать домой. Очень хочется увидеть семью. Жену, ребенка. Дай Бог, чтобы не хватило времени. Уже светает, еще стою на польской границе. Оформиться оформился, но у белорусов пересменка, пока что стоим вот. Здесь правила такие, что кто за кем заезжал, тот затем выезжает. Вот, в общем, жду очередь свою. Время, конечно, капает. Не знаю. Надо, если у белорусов быстро оформлюсь за час, то будет все окей. Все, заезжаем на границу Беларуси. Слава Богу. Время убили, конечно, прилично. Мне осталось 10 часов. Ну, пока что как-то так. Так, ну что, ребята, прошли мы, короче, границу, летим домой. По идее, должен успеть. Погодка 5 градусов у нас дома. Короче, сейчас надо заехать где-то кофейка бахнуть. Ну, да, ехать дальше. Потому что время впритык, прям вообще впритык.
Доехал я до Могилева, нормально успеваю, еду домой к жене, к ребенку. Поставлю паузу 11 часов и завтра стартану уже, получается, на Стабну, на таможню. Переливал уже солярку, но опять на минимуме, не знаю, надо замериться, сейчас встану. Может еще придется переливать, хрен его знает. Блин, с рефа перелил немножко. Ну, посмотрю, сейчас замерю по линейке, сколько у меня осталось. Что мне ехать как бы, ну, около 150-180, ну, 200 берем километров, грубо. То есть надо литров 60. Посмотрим сейчас, что тут покажет линеечка. Ну, уже приеду, стану, да померяю. Так, ну что, друзья, вот и отдохнул я дома. Выезжаю в сторону Ольши. Подстоял 11 часов, перелил сейчас 30 литров еще. В принципе, выезжаю. Надо ехать на таможню. Тем временем подъезжаем мы в Российскую Федерацию. Въезжаем, точнее сказать. Вот. Сейчас будем проходить границу тут. Так, ну что, друзья, заехал я на таможню. Сказали, место 170 красное. Вот табличку дали такую. Еду, ищу место. Заехал на офис, забрал подарок. Подарили нам к Новому году нож такой, типа швейцарского, и фонарик. Вот, сейчас буду искать свое место и нести документы на таможню, на оформление. Дал документы на таможню. Сейчас включаем радийку, ждем, когда нас вызовут. Ну, я не знаю, когда вызовут, тут не говорят. То есть, ну, все рандомно. Ну, будем ждать, 25 канал. Надеюсь, что мне радийка добьет до туда. Хотя меня нахрена ловит. На таможне так себе, конечно, видите, не чищено. Я сам в конце стою, чуть заехал. Короче, погодка так себе не радует. Так, ну что, пока ждаю, решил подогреть вот отбивные. Мне жена приготовила. Салатчик вот такой вот, сейчас перекушу. Настроил свою радийку на 25 канал, но ловит слабовато, 2 антенки только. Ну, не знаю, может, что-то услышу. Но обычно, если не слышу, ну, зовут здесь. Вот. Приятного мне аппетита, а вам тоже, если кушаете. Кстати, ребят, не обращайте внимания, у меня тут бардак немножко, но суть не в этом. Я хотел поделиться с вами, ну, сюрпризом, подарком, который нам приготовила фирма. В общем, это вот такой вот фонарик. Как говорится, лишним он не бывает. Я еще его не зарядил, правда. Сейчас буду заряжать. Здесь вот он заряжается от такого USB-шника. И вот такой вот нож. Ну, вот здесь, соответственно, лежал, как вы можете понять, фонарик. Сейчас ножик достану. Что-то он застрял у меня. Неудобно одной рукой доставать. Вот. В общем, вот такой вот нож. Многофункциональный. С карабинчиком. Будем пользоваться. Вот Гиртека Логистик. И здесь тоже ремешок такой. Гиртека Логистик. Вот такие вот дела. Приятно к Новому году такой вот сюрприз. Я растаможился. Я еду на выгрузку. Выгрузка по плану 27-го. Сегодня еще 24-е, но приеду я 25-го. Но появилась еще вот такая вот неприятность. Я не знаю почему, как бы никаких ошибок не пишет именно по неисправности. Просто на ходу загорелось, блядь, вот уже еду, наверное, час и не гаснет. В общем, настроение подупортилось, надеюсь, что все будет нормально. Но это опять же лишний геморрой. Надо ехать на сервис, надо смотреть, чувачок загорелся этот гребаный. Короче, вот такие вот дела. Главное доехать до выгрузки и назад приехать еще, чтобы до сервиса доехать. Надеюсь, ничего такого серьезного. Виднеется завод Данон.
Наконец-таки я доехал. 7:17 вышло по времени, но очень тяжело ехать, скажу вам честно. Вот он, такой огромный завод. Данон. Я тут как-то был раз, в общем, надо идти туда сейчас в будку. Там мне скажут потом, ну, номер телефона запишет и наберут. Ну, по крайней мере, было так раньше. Пойду сейчас узнаю. Короче, вон та будочка, пропускной пункт, в который, короче, надо зайти. Сейчас пойду, отдам документы. Потом расскажу вам, что он мне скажет. Ну, там, по идее, он скажет, оставит номер, как, ну, можно будет выгружаться, наберут. Скорее всего, так будет. В общем, все как и ожидалось. Отдал документы. Записали все. Рецепт, номер машины, номер телефона мой. Сказали ожидать в машине и ждать звонка. Получается, впереди паркинг сам. Сбоку завод. Вот, сейчас, наверное, перееду немножко поближе. А может и не буду. В принципе, какая разница. В общем, можно сейчас кемарнуть пару часов, потому что я так устал, когда ехал. Реально, не то, что я устал. Я так хотел как-то спать, вот вялость. Короче, чтобы понимали, я ехал 70 километров, наверное, 60 местами. Я сам себя ненавидел. Думаю, бля, ну так вот представляю, как я мешаю другим людям ехать нормально. Ну а что делать, бля? Надо было доехать сегодня. Такие вот пироги, ребят. Ну что, наступило утро. Меня вот вызвали. Короче, еду. Так, ну что, в общем, забрали у нас ключ, как вы можете видеть. Документы. Стою под рампой. Сейчас вот пока ищу, что у меня за ошибка. Горит попутно. С машины выходить никуда нельзя. Непогода, кстати, вот такая вот, как вы можете видеть. Сегодня передавали по Москве там какой-то метель, циклон. Было бы неплохо поехать домой, конечно. Так, друзья, получили мы, в общем, загрузку. Едем на Борисов. Завтра надо быть в 8 утра. Придется пилить всю ночь, конечно, тяжеловато. Опять. Вот. Погода еще такая не шепчет вообще ни разу. Короче, потихоньку двигаюсь. Скользко очень. Вот такая вот пруга, видите, метелица. Вот, пробки везде. Короче, еще не выехал даже на М1. До М1 20 километров. То есть вот я еду где-то 3 часа, проехал 130 километров. Выехали уже на М1. Короче, погодка вообще жесть, что-то трасса не чищена. Еду, короче, 55 километров в час. Такие дела. Змагаемся с природой. Так, ну что, друзья, на заправке стою. Солярку заправил, блин, стекла грязные, конечно. Сейчас открою. Вот наша заправочка, солярку заправил. Ожидаю, короче, на Энблу очередь. Вот передо мной машинка. Тем временем подъезжаем уже на границу Беларуси. Короче, приехал на загрузку. Вот такая вот она. Ожидаю. В общем, загрузился. Стою, ожидаю. Вот. Вдоль забора стал. Ожидаю документы. И, в принципе, как отдадут, все, можно стартовать домой. А там уже ждать распоряжений. Так, ну что, друзья, в принципе, на этом буду заканчивать видео. Всем спасибо за просмотр. Спасибо, что остаетесь со мной, поддерживаете, ставьте лайки, пишите какие-то комментарии. Задавайте вопросы, не стесняйтесь, если что-то интересует. Всем отвечаю по возможности. Пишите в Инстаграм. Всем пока. С вами был Серега Дальнобой.